Amche bejeze ihayıkhadu akhtıskwa anzam tecedekwa abart zegi ajabishkwa adiratara asporta dunaya çabzira şımaz sarawi yamyapka hasida sagariyapha. Акпия хочет куб спорт школах нам тасахеркарат гимнастика филиала артуиште шоксекций. Ахул пазакна гимнастка кубштрам ейзазарчапха рхазара адырпшит. Арбарат гылара квамье пыргейт. Аряхта синама дана ханыхат усмепка тахтымьехатит апснахада. Усбартана пхкавен абисалом корчия. Зки шипшини жужжаве шуксарахыс апсна сахеркарат гимнастика за асекция рапхядза акна усураяц цахайта жирныхам за жаба юнызки вих по шуксарза аквам. Тулакна ария секция арт разара кыр шуксайцарны юкугалан ахаевы пшамамзыз куирхырканы азара ацбара анкалахон. Яхя асекция усура айта шакургыларе арт резибзуру апсна сахеркарат гимнастика федерация хада гунда корчиеп халоп хазгалтит аква акалаки хадараяту муниципалту успарта царадыра напхгара айхаба Астанда Таркилбха. Этот вид спорта после войны действительно получилось так, что может быть действительно нехватка спортивных залов, нехватка спортивных помещений и также тренировочных нашего состава руководителей. Хотим сказать большое спасибо Гунде Гвардии, которая, знаете, трепетно бежала ко мне и говорила: Астанда Зауровна, ну как нам организовать этот вид? На самом деле мы благодарны, хотим сказать еще раз спасибо. Вот все, что мы сегодня видим вместе с вами, я думаю, что это большая лепта Гунды Гвардии. Действительно, в наших школах и вообще в спортивной школе нам нужен массовый спорт, а гимнастика, художественный, это вид спорта олимпийский. Я думаю, что наши дети выйдут когда-то и представят нашу республику. Уважаемые наши гости, на самом деле это наша большая семья. Мы очень трепетно ждали год, как мы стартанули. Через определенное время вместе мы покажем свои успехи. Большое спасибо, Ирина Павловна. Действительно, вы поверили в то, что мы можем вас поддержать. У нас, я думаю, что это получилось. Татьяна Владимировна и всему коллективу детско-юношеской спортивной школе большое спасибо. А секция зыкъыцӏой хадаздаму Урыстпылэ федерация рехадзо категория змо азыкъыцӏой Ирина Китаева. Наракъа спортсменшъэ зыги куралы категориялы ихшаны азыкъыцӏырэ курзым пулгойт. Ария спортхка азчӏылым хьэраӏатэнэ ачъэзыкъыцӏырэ курахьиныкъор хыпхьэдзарэ шъуик инырыцнэ игъоп. Ну, дети, конечно, поделены по возрастам в основном, потому что у нас и в гимнастике разрядные требования по возрастам. Вот. Самая маленькая сейчас у нас 2020 года, самые взрослые дети 2011 года. Мчыбжик рахпшинт уйсат кирылык дзынырдырра койрылшара койзырхауа азыкъыцӏой имекулцӏо гимнастча епкъара дырхы аус адыр улойт. Шамахамзыр ачъэзыкъыцӏэрэ койрык хъомаджьыу. Ирина Китаева лажьаква зыги ирапхьагылоп, ирыцкуп алешъам. Уи ыкъымкӏуа хьусорэ яхьзацӏцӏомхьа азгуалтойт лара. Очень активно занимаются. Поначалу, конечно, отсеялись те, кто пришел и думал, что это так просто так. Посмотрел телевизор, и я приду и сразу же так начну делать. Нет, это каждодневный труд, тренировки сложные. Порой не всегда делается то, что нравится. Но уже остался самый костяк, самые дети, которые именно выбрали этот вид спорта. И родители тоже, и мы теперь одна команда. Шуксык ялагдзына сахеркарат гимнастика аадзыгӏвчва йырцӏази йрылшази рацәоуп. Йыгӏвнызкьи йыжвихпатви ашықвсазы жьырныхӏвамзазы секция усура йалагазгьи хважвкӏырымзазы хӏтӏылакъны ймҩаԥган асахьаркырат гимнастиказы Аҟәа ақалақь аԥхьахәагаразы аицлабра. Мызкӏибжак йрылагдзан атыпхӏачва реихьдзараква дзырызгаз атурнир йгӏанарпшитӏ азыҟаҵара бзиа шрымаз асекция аадзыгӏвчва. Неиҿкааз атурнир аҟны йуеиԥшым аквратә категориаква йрыҵаркуаз аспортсменчва рыбжьара йреиӷьыцӏхӏва йалкӏан Алима Хутова, Елена Шинкур, Николь Акурадова. Мы участвовали в 6 соревнованиях. 3 соревнования были у нас в Сухуми, и 3 раза мы выезжали в город Сочи на различного рода соревнования. И сегодня мы будем вручать нашим первым девочкам, которые выполнили разрядные нормативы. Сегодня мы будем им вручать значки. Это 3-й юношеский разряд,
и второй юношеский разряд. Мы очень этим гордимся, рады. Иара убасгьы ҳаҩсыз ашықәсаз ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амшныҳәа иазкны аицлабра мҩаԥган Сергеи Уасилиԥа Багаԥшьа ихьӡызху аспортшкол ахыбраҟны краски детство ҳәа хьӡыс измаз аицлабра раԥхьаӡатәи турнирын. Зынӡа уи иалахәын ханҩажәи жәаҩык аспортсменцәа ҩнызқьи жәабеи, ҩнызқьи зеижәи шықәсқәа ирыҵаркуаз. Аҟәа ахадара аҵараусбарҭа иаҵанакуа ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны иӡырган асекциа шықәсыктәи аусура алҵшәақәа. Еиуеиԥшым асахьаркыратә қәгыларақәа аадырԥшит аҭыԥҳацәа. Ақәгыларақәа зегьы аинтерес ду рыҵан. Урҭ ирыхәаԥшырц еизаз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан. Иара убасгьы Ирина Китаева инаҵшьны иазгәалҭеит аспортсменцәа рҭаацәа ацхыраара ӷәӷәа шлырҭо, азыҟаҵаҩ ишлывагыло, ирылшо аҿы рхы ишамеигӡо. Уи адагьы зҽалызкааз аҭаацәа азыҟаҵаҩ ҭабуп ҳәа раҳәо аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи рылҭеит. Папой, который 2 соревнования уже от звонка до звонка и наряжал, и разбирал, и все делал. Лучшим папой мы назвали Хутова Али Магомедовича. Это не было у нас затянуто. Афедерациа напхгаразылуеит Гунда Кәарҷиаԥҳа. Агимнастцәа аҿарацәа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит ақалақь Аҟәа ахадара аҵараусбарҭа иаҵанакуа ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аномер акаҿы. Гунда Кәарҷиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит асахьаркыратә гимнастика аизарҳаразы ҳаамҭа иашьашәало аспорткомплекс ҿыц аргылара шхымԥадатәиу. Для того, чтобы дети уже могли упражняться с предметами, которые они кидают в потолок, это должна быть определенная высота потолка. У нас такого нет. Во-первых, ковер у нас 14 на 14 метров. Такого зала в Абхазии не существует, где полностью помещается наш ковер. Для этого, конечно, нужен зал, который соответствует всем стандартам именно художественной гимнастики. Для того, чтобы к нам приезжали из других стран, чтобы мы могли проводить турниры международные, чтобы из России к нам гимнастки приезжали. Для этого, конечно, надо построить хорошую инфраструктуру. Ааԥынразы аҳәаанырцәа имҩаԥысраны иҟоу атурнир аҽалархәразы асахьаркыратә гимнастиказы ихымԥадатәиу уи иадҳәало еиуеиԥшым амругақәа рыла ҩ-номерк реиқәыршәаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит аспортсменцәа. Адица Сагариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, аспорт адунеи. Аҟәатәи амҵәышәымпылтә команда Спартак актәи аҭыԥ аанагылеит Лабинск имҩаԥысыз аспорт аветеран Нина Гриценко лыхьыӡызху атурнир аҟны. Аицлабраҿы иреиӷьыз ахәмариаҳәа далыркааит Мария Мканба. Акоманда азыҟаиҵоит Николай Гущин. Аԥсуа боксер Ашот Барцикиан актәи аҭыԥ ааникылеит Ханты-Мансийск автономтә округ аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. Аспортсмен дықәлеит Ханижәи Жәеиза Килоскапануаз рыбжьара. Иара дазыҟарҵоит Едуард Зипиляни, Аслан Ҳахԥеи. Ханижәи шабашықәса ихыҵит акробатиказ Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, асовет еидгыл аспорт азҟаза Валери Арста. Аспорт иланаҵаз аҟазшьа ҷыдақәа инарҷыданы Валери далыркаауеит ауаҩри аламыси апатуи злоу иакәны. Шәахәаԥш Валери Арста испортмҩа иазку ҳансамҭа ҷыда. Арста Антониа иҭаацәараҿы ирызҳауан ԥшьҩык арԥарцәа. Дара зегьы аспорт иазҿлымҳан ишқәыԥшыз. Абокс, акробатика, ақәԥара уҳәа еиуеиԥшым аспорт хқәа ирызҟазан Гәдоуҭатәи арԥарцәа. Уажәы зыӡбахә ҳамоу Ханижәи шәабашықәса зхыҵыз аиубиляр Валери Арста иоуп. Валери ԥсабарала иласыз аспорт аҟны аҟыбаҩ ҷыда злаз арԥысын. Аԥхьа ашьапылампыл асекциахь дныҟәон. Иара дахьынхоз амшын аԥшаҳәаҿ акәын. Еснагь аҳаракырақәа рҟынтә дыԥон. Мышкызны арԥас иҟазара гәазҭаз Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны акробатика зыҟаҵаҩс аус зуаз Лев Мильман Валери ҳааԥхьара ииҭоит ашкол ахь. Лев Мильман Аԥсны акробатика ашьаҭаркҩы ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа дыԥхьаӡоуп. Он сам тоже был мастер спорта СССР.
Мильман Лев Соломонович. Такой был врач-невропатолог, шикарный, весь мир его знает, кстати. В железнодорожной больнице работал. Но помимо этого он как был фанатиком акробатики, фанатик на самом деле. Вот он прививал нас, всех детей, к этому. Вот так и началось. До там первого где-то разряда дошел, где-то 8-9 класс уже чисто начал прыгать. Сперва надо было попасть за сборную Гудауту команду, а потом сборная Абхазии. Сухуми акробатика шикарная была, Гудаутах и все. Здесь у нас, а потом, здесь выигрывал, и проигрывал, и выиграл. В общем, в команду попадал, и ездили мы уже в Тбилиси. В Тбилиси уже В составе сборной. сборная Грузии лет 7 находился первым номером. Мог прыгать и на батуте. Там первый в жизни увидел батут там, кстати. А я сам прыгу на дорожке. Асовет аамҭаз акробатика аҿиара бзиа аман ҳтәыла аҟны. Аспортсменцәа ықәгылон ҳаидгыла зегьтәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа, ачемпионатқәа, аиҩызаратәи еиԥыларақәа рыҟны. Гәыԥҩык иреиӷьу аԥсуа акробатцәа асовет еидгыла еизго акомандақәа реилазаара иалан иқәгылон. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Валерий Арста. 67 по 71-72 я за них выступал. Так, по большому счету так. Везде, все Москва, Ленинград, где эти соревнования проходили. Акробатика, в общем-то, в мире так особо не развит было. Наверное, не ездил. Может, сборная, как кто попадал, ездил. В Сахадзоре было, в Ереване там находились. Это 70-е годы на сборах. В основном я почти учился. Потому что у нас инвентаря такого не было, а мы... Где на соревнованиях находился, вот там я и наверстывал, прыгал, бегал. Около Сочи наша спортбаза была, как-то Сандрипши, спортивная база, где была, чемпионат в Грузии идет отборочный. И вот, а я на батуте прыгал тогда. Судьи сидят, смотрят, мне вызвали, я выступаю, и вылетел с батута и летел прямо к ним на ступках, вот так и стал. Вот такие дела были. Аамҭак азы Валерий Арста агәдоҭатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшколаҟны акробатика зыҟаҵаҩс аус иуан. Уи асекциахь иныҟәо иалагаз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара маҷымхеит. Обычно акробатика вид такой, это что показательное какое-то выступление, везде происходило. Ахрат Шейба, я помню, он акробатику любил, приходил тоже с нами там, он великий тоже спортсмен. Анаида Погосян была. Бедная умерла. Нина Черкубян, они мастера спорта, такие видные. В Союзе они котировались всегда. Гурам Шоня был, Гарри Калайджан со мной прыгал на батуте. Коля Погоня, Гудаутский, Ясура Слава был такой. Кяхба Ясон занимался штангист. Валерий Арста ҩыџьа аҭыԥҳацәа иааӡоит. Иара дыспортсменуп, аха ибҳацәа аҟазароуп иалырхыз. Ианқәыԥшыз еиуеиԥшым аспорт хқәа рахь иныҟәон рхазы. Лаура илҳәоит саб ҟазшьала иӷәӷәо, аха уи аангьы згәы ҭбаау иираз уаҩуп ҳәа. У папы очень сильный характер. Немножко он и ранимый, конечно, но сила воли очень сильная. Долгих лет жизни, чтобы всегда был с нами, радовал нас. Мы его любим. Не каждый давал свою машину, чтобы перепрыгивали. Некоторые, а вдруг он там крышу раздолбит или мало засыпет, типа такого говорили. А был такой дядя Гарский, Пузя, был такой мощный, здоровый. Вот он, лишь бы он сам, говорит, ничего не повредил, говорит, а машину это черт с ним. Вот тогда мы и прыгали. Разбегался, пируэты крутил и еще дальше шел. Гимнастический мостик, разбег брал, отталкивался, пируэт крутил, машина. А вот же вот даже вот сальдо, где крутится, вы думаете, просто так, что ли? А всем, когда я показывал вот это, знаете, это ты
какой-то снимок сделал. Валерия Рста ҳаиҿцәажәараҿы иҳәоит аԥхьиргылан аҭаацәа рхәыҷқәа аспорт агәыбылра дырклароуп ҳәа. Насоуп згәы бзиоу абиԥари ҳтәыла ахьӡ ҭызгаша аспортсменцәа анеизҳауа. Иахьа уи азы иҳаҭагылазаашьақәа еиӷьуп анкьа аасҭа, иҳәоит аҟаза. Молодежь одаренная, честно я вам говорю, шикарно все в начале. Потом следить надо за ними, чтобы они занимались и до конца усовершенствовали свое дело. Родители должны все-таки не то, что заставлять, а просто приводить, чтобы они занимались. А это в каком году? 70-е годы. Уажәы ишыдаагалоит Борис Аҩӡба ихьаӡазху ҳафонҿызтәи абжьаратә школаҟны иарбан спортхқәа аҿиара змоу аспортсменцәа реихьӡарақәа. Аҿар аспорт радыԥхьаларазы иарбан усурақәоу имҩаԥырго, насгьы аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥқәа рыла иахьынӡеиқәыршәо. Абарҭ азҵаарақәа зегьы реилкааразы ҳаҭааит иблахкыго ақалақь Афонҿыц. Борис Аҩӡба ихьаӡазху афонҿызтәи абжьаратә школаҟны аҵара рҵоит ԥшьышәҩык аҵаҩцәа. Урҭ реиҳараҩык иахьа аспорт рҽазыҟарҵоит. Ашкол иаҵанакуа аспорт ҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ иашьапылампылтә маҷи аусура иалагеижьҭеи баҩ-шықәса ирҭалеит. Убри аамҭа иалагӡаны иумбар залшом аҿар аспорт ахь ирымоу агәыбылра. Азыҟаҵаҩцәа аҿар изҩыдоу аԥсҭазаара радыԥхьалараз имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Иахьа ари ашкол аҟны аҿиара рымоуп ашьапылампыл, ҳадзиудо, ҳамҵәышәымпыл. Это еще церковно-приходская была, всего было 2 этажа. Потом в 58-59 году достроили 3-й этаж. Контингент был большой. 2 смены занимались, около 1200 детей было. Постепенно после нашей войны разъехались, и на сегодняшний день у нас 400 с чем-то детей. У нас спортивного зала не было, там была комнатка, где 15×6 стены. Но факт то, что мы очень развиты были в спорте. По всем видам мы ездили. Спартакиада района. По туризму ездили. В Тбилиси мы туда ездили по туризму. По старты надежды тогда были легкоатлетические соревнования. Мы ездили. У нас контингент спортсменов было очень много. И девочки, и мальчики занимались спортом. Спортзал построен по инвестпрограмме. Его строила при помощи Российской Федерации по инвестпрограмме. Что касается Нового Уфонского монастыря, с 2017 года по настоянию настоятеля Новоуфонского монастыря, отца Давида, была создана секция дзюдо и самбо при Новоуфонской школе средней. Был подключен Инал Гаделя. Уже за эти годы эта секция набрала и популярность, и известность, и большое количество детей. Если раньше в Афоне существовала, скажем так, монополия футбола, и как бы это был самый главный вид спорта, и по большому счету других не было, то сейчас огромное количество детей занимается в кружке самбо и дзюдо. Иахьа ари ашкол аҟны аҿиара рымоуп ашьапылампыл, ҳадзиудо, ҳамҵәышәымпыл. Ақалақь аҟны иахьа аспорт еиқәырханы иазмоу акыр шықәса ари ақалақь аҟны инхо мамзаргьы аспорт згәы зыбылуа ауааԥсыра роуп. Ашьапылампыл асра акәзар маҷ-маҷ аҳәаақәа арҭбаауеит, арахь иныҟәоит ҩажәи-жәаҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Никто не хочет идти в школу работать. Физрук приезжает, Ахра Ладария приезжает у нас здесь. Уроки ведет, баскетболом занялся, это хорошо. Я доволен им, потому что я сам его привел, как бывшего футболиста. Я сюда его привел. Потом был еще Илья, этот самый гудаутский вратарь, тоже здесь у нас работал. Девочки, мальчиков мало в счет класса. Вот в этом году я пошел набирать набор. Посмотрел, мальчиков много стало. Я с удовольствием по классам первым прошелся и уже команду набрал. Денис Иаланчиди иааӡамҭацәа иахьа Аԥсны имҩаԥысу аицлабрақәа ирылахоуп. Убри инаҷыданы аҳәаанырцәа атурнирқәа рахь ицоит. Макьаназы ахәыҷқәа рформат иақәшәо ашьапылампылтә маҷ аҟны рҽазыҟарҵоит. Аха ианыҩеидаслак иԥсабаратәу адәахьы ииасроуп. Уи аҩыза аҭагылазаашьа анрымоу аԥхыноуп. Иара усҟангьы аиҳабыратә гәыԥқәа аицлабра хадақәа рҽазыҟарҵоит. Уажәнатә изызҳауа ашьапылампыл асцәа ирзаԥҵатәуп дара ирықәнаго аҭагылазаашьақәа ҳәа згәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Я продолжаю то, что уже много лет занимается мой отец.
4 года назад, когда я приходил в команду, у нас была одна секция 2005-2004 год и была секция 2009 года. Ее тренировал и продолжает тренировать Капикян Армен. Значит, 5-6 год у нас, 5-6 и 4-5, они выступали во многих турнирах, в том числе международных, как в Абхазии. Мы проводим ежегодно Анрика Шамба. Регулярно выступали в чемпионате Абхазии. Были выездные турниры в Сочи, в одном из которых мы заняли 2 место. Осенний кубок Черного моря 2019 года. А венцом 5-6 года в этой возрастной группе стало чемпионство, которое мы 2 года назад одержали в рамках чемпионата Абхазии, молодежного чемпионата Абхазии. После чего эта команда стала основной частью взрослой команды. Почти большая ее часть тренируется и играет во взрослой команде как в Афоне, так и в Гудауте. У нас были ребята из Гудауты. И наши местные ребята. В общем, более половины из них играют. Некоторые сейчас уже учатся, как бы футбол оставили. Уже в 2021 году начался новый набор, и были набраны вот эти дети. Здесь у нас, так как Афон город маленький, у нас здесь сразу несколько возрастов объединены. Вот сейчас здесь на поле тренируются 2014, 2013 и 2015 года. Ну, так как детей не так много, скорее всего, им в будущем придется играть всем в одной команде. Сейчас также параллельно набрана уже группа 16-17. Они будут тренироваться с февраля. Сейчас для них пока погода холодная. Ну, слава богу, условия есть. Сейчас здесь и свет восстановили. Так что можно тренироваться практически в любое время суток. То есть постепенно развивается. Плюсов много, конечно, жалко, что стадион зимой нельзя использовать по полному, городской. А так, конечно, в принципе, все условия есть, если сравнивать там 15-20 лет назад, когда мы сами детьми играли, уже очень многое поменялось. Атурнир Кореечка ария спортсмен шахан рцхаргари хашцат курила рекордшари уха адгалара рысто шапылымпыл сгозыбылуа ауапсыраро. Азыгъацуйца ирхойт акурорт калакяфон жацдара ишпею. А бизнес изнабала курхант макяна адгалараха акайгширмо цатыр дзадзом. Если бы еще администрация помогала бы, в смысле вот в организации турниров, это было бы хорошо. Бывшие футболисты помогают. Кто-то на работе там выделил на форму мячи, вот так. Вот так, такой сбор идет. Бывшие футболисты помогают своим же футболистам. Сборы с родителями не делаем, потому что мы знаем каждого ребенка, могут они состояние оплатить или нет. Поэтому мы не делаем. И бесплатные тренировки, все это на энтузиазме. Да. Я все время говорю, фонд какой-то создайте для детей, чтобы скидывались лавочки, всякие эти самые гостиницы, это, ну, понемножку в месяц вносите, чтобы могли бы выехать с Афона, мы же не выездные. Вот позапрошлом году мы 2 года подряд мы ездили в Адлер на турнир Кубок Черного моря. Неплохо выступили. Правда, наши дети меньше возрастом были, но неплохо. Все равно не ниже 4-го места занимали. Это нормально. Я считаю, это нормально для них. Первые выезды, как говорится, за рубеж. Все дети заняты так или иначе либо в спортивных секциях, либо в кружках. Также и баскетбольная команда появилась, Ахраладар ее тренирует. Спортзал, конечно, дает большие возможности. Я думаю, город постепенно развиваться, спорт будет и выходить на новый уровень. Задача, допустим, детских футбольных команд — это сделать так, чтобы в течение 5-10 лет афонская старшая команда не нуждалась в легионерах. Ни как из России, ни из других районов. Но у нас всегда тесные отношения с Гудаутской спортшколой. Мы являемся ее частью. Там тоже огромное количество детей. То есть у нас идет плотное сотрудничество. И в этом смысле как бы спорт развивается, он не стоит на месте. И это отрадно, что детей с каждым годом становится все больше. Азыгъацуйцәа рхықәқәа иреиуоуп иаԥсоу аспортсменцәа рааӡареи, еснагь аспорт агәыблра дыркреи. Аԥхьаҟа имаҷымкәа атурнирқәа рзышьҭоуп аԥхын ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа. Аизгарақәа рхысразы ашьхаҟа иргоит азыҟаҵаҩцәа. Планы какие? Спокойно развиваться, готовить детей, максимально оберегая их от улицы, от других каких-то тлетворных влияний. Ну, самое главное, чтобы дети были заняты спортом. Сейчас будем готовиться к летнему сбору в горах. Летом будет, опять же, турнир ежегодный Анрика Шамба. Планируем пригласить команды из городов-побратимов Новый Афон с территории России и, возможно, с Луганской и Донецкой народных республик. Как и всегда было, успешно выступать в чемпионате Абхазии по детским возрастам и готовить подрастающее поколение.
Я именно футбол выбрал, потому что мне нравилось. Я вообще во дворе играл всегда, а сейчас меня папа привез, и я здесь начал играть. Тренер хороший, и все хорошо проходит. Ақалақь аҟны ҳаԥеиԥш аҿиара бзиа змоу адиудо самбо ирахққәа зыҟаҵаҩцәа Аԥсны Урыстәылеи аспорт азҟаза Инал Гаделиа. Ҩынҩажәа инареиҳаны ҳаҿарныҟәоит ари асекциахь. Урҭ рыбжьара иҟоуп Урыстәыла жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны зҽалазкаахьоу. Иара убасгьы Инал иааӡамҭацәа иахьа зыҟаҵаҩс аус руеит ари ахыбраҟны. Инал Гаделиа ҿырԥшыга дууп иара иааӡамҭацәа рзы. Иара иахьагьы Урыстәыла имҩаԥысу иалкаау аицлабрақәа рҟны ҟазарала дықәгылоит. К счастью, наша секция довольно-таки успешна. У нас есть много ребят, которые борются на всероссийских соревнованиях, выполняют нормативы кандидатов в мастеров в России. Есть дети, которые хотят связать свою жизнь с нашим видом спорта, которые хотят в дальнейшем заняться тренерской деятельностью. Есть ребята, которые учатся в Тамбовском государственном университете на кафедре физкультуры и спорта. Афонҿыцтәи ашколахь иныҟәо ахәыҷқәа инарҷыданы ари азалахь иаауеит ааигәа ишьҭоу ақыҭақәа Ешыра, Ԥсырӡха, Приморск уҳәа рҟынтә аҿар. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭа араион аҟны адиудо самбо аҿиарахь рымоу афонҿыц заҵәык шакәу. Аха хара имгакәа егьырҭ араионқәа амҽхакны ари аспорт хкаларцәара ргәы иҭоуп уи знапалақәоу. В селах, да, есть в Ачимчирском районе, в селе Лабра, Бислаух, есть в селах, но все равно сельский спорт у нас очень слабый, да. Вот Псырцхинский, вот этот Андрей Ампигян, он Псырцхинский, село Псырцха. Надеемся, он там тоже когда-нибудь откроет секцию, может не он, его брат младший также выступает в Тамбове, учится. У нас нехватка тренерского штаба, у нас очень мало тренеров. Вот за счет молодых тренеров мы надеемся, что мы вытянем. У нас нет секции в Гагре, у нас нет секции в Гудауте. В принципе, в остальных регионах нашей республики есть секции, есть тренера. В скором будущем, надеемся, мы закроем эти пробелы и во всех регионах нашей страны будут заниматься дзюдо и самбо. Тренер соревнования куныху хайкот. Аспорт профессионалла зҽазыҟазҵо еснагь уи амҩа алархӡом, аха иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы уи иадызҳәаларц зҭаху. Урҭ руаӡәкуп Инал Гаделиа иаӡамҭа Дауҭ Папба. Иара иахьа афонҿыцтәи ашкол аҟны зыҟаҵаҩс аус иуеит. Я тренирую года 2. Это благодаря Иналу мне понравилась сама деятельность тренерства. И я решил тоже заняться этой деятельностью. И непосредственно вот здесь тренирую, также тренирую в военном городке. Признают как тренера. Я всем детям говорю, тем более, как видите, здесь средние, это те, с кем я сам начинал тренироваться. Я всем объясняю то, что на ковре я для вас тренер. А за ковром я уже как брат или друг, да. Что касается именно дзюдо, это для меня и как для многих других, кто здесь находится, это один из самых красивых видов спорта. Как привлечь детей, это уже касается не только нас, спортсменов, но и самих родителей. Как родители направят своего ребенка, так и, естественно, ребенок будет в будущем видеть себя и будет ставить определенные цели. Не только в спорте, но и во всем в другом. И немного о пользе. Да, он травмоопасный, как и любые другие. Но при этом здесь будет у вашего ребенка дисциплина, самое главное. Для нас дисциплина, это вот Инал Гаделиа, это наш сенсей, наш тренер. Когда он заходит на татами, самое первое – это уважение ему. Также уважение проявляется к старшим. Что касается дзюдо, могу что еще сказать. Само слово дзюдо, оно переводится как гибкий путь. То есть и в дзюдо у нас не бывает такого, что ты приходишь и вот ты камень и не можешь ничего делать. Для тебя нужно не только развиваться физически, но еще психологически. Адиудо Урыстәыла аладатәи ацентралтә федералтә округқәа рҟны иқәгылахьоу Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟазахаразы акандидат Андрей Ампигиан Тамбовтәи аҵараиурҭа аспорт факультет аҟны ацара ицоит. Аԥсшьара мшқәа рыбжьара Аԥсныҟа даауеит иазыҟаҵарақәа ирыгьежьуа. Выезжаем на соревнования, также участвуем везде. С детства уже занимаемся.
Я еще боксом занимался, футболом, но все равно выбрал дзюдо. Так, красивый вид спорта, мне понравилось очень. Из-за этого еще тренер хороший, наставник такой, из-за этого. Я вначале проигрывал, жестко проигрывал. Потом начали с тренером работать серьезно, над ошибками. Выявили некоторые факты, нюансы. Но все равно начал выигрывать, так, по чуть-чуть. Выехал в Россию, я там сейчас учусь, в Тамбове. Там начал выигрывать. Иногда проигрываю, конечно же, но все равно как-никак это неотъемлемая часть нашей работы. Из-за этого приезжаю, вот все равно это мой родной зал. Мечта моя не выигрывать такие соревнования. Самое главное доказать себе самому, что не зря все это я начинал, не зря я тренировался, вот это все. Самое главное доказать себе, что чего-то могу добиться, что-то могу сделать я. Он в шаге от медали остался на первенстве Центрального федерального округа. Он молодой парень, ему всего лишь 18 лет. Вся карьера еще впереди. Надеемся, он будет усердно работать над собой, совершенствовать свое мастерство и принесет нам много медалей высшей пробы. Инал Гаделя иҳәеит аԥсуа спортсменцәа ишрымоу алшара адунеи зегьтәи ахәмарақәа БРИКС рыҟны ҳара ҳхатә иаҵагыланы ақәгылара. Уи шьаҿа дууп ҳара ҳтәылазы ҳәа азгәеиҭеит иара. Для меня самое важное, это чтобы наше подрастающее поколение занималось спортом, без разницы, выберут ли они по жизни спортивную карьеру, либо они станут врачами, либо строителями, неважно. Самое главное, чтобы они вели здоровый образ жизни, и наша нация была здоровой, спортивной, чтобы за нашу республику во всем мире знали как за спортивную державу, где есть серьезные, конкурентоспособные атлеты. Я вообще раньше ходила на танцы национальные, но у нас вот появилось дзюдо, и мне стало интересно, решила попробовать, и вот так увлеклась, и уже 6 лет занимаюсь. Я выступаю и на территории Абхазии, и на территории России. На данный момент я являюсь кандидатом в мастера спорта по дзюдо. В России я боролась на соревнованиях Южного федерального округа, боролась в городе Тамбов и во многих разных других городах. Каждое соревнование дается тяжело, нужно перед каждым боем себя настраивать. И поэтому и как морально, так и физически каждый раз переживаешь, но все равно что-то получается, иногда что-то нет, но стараюсь. Ахәыҷы иаԥхьаҟа иарбан заанаҭ залак иалихуа, иԥсҭазаара спорт иадимҳәаларгьы, ихазы, игәабзиаразы, имилаҭазы уи хәарҭа дууп. Аԥхьа иргыланы ҳаҭаацәа роуп уи знапаҿы иҟоу, рҳәоит азыҟаҵаҩцәа. Ариам чебежьазы ҳабарҭажә абыжьқәа роуп ишәзалаҳказ. Шәразҿлымҳаз егьырҭ аспорт хҭысқәа. Абзиараз ҳаибабоит лассы.